Здравствуйте, с вами Дмитрий Гончаров, и тема сегодняшней передачи: как изготовить надью из 3 бревен. Для этого нам понадобится сухая сосна. Вот. В данном случае я сейчас стою возле сосны. Вот. Может показаться, что она как бы умерла. Видите, тут у нее получается вот идет множество сухих веток, но в самом конце есть иголки. В самом конце есть иголки, и такая сосна не годится для изготовления. То есть это дерево наполовину живое. Вот, ребятки, выбрали мы дерево. Даже вот если когда вот так вот постукиваешь, идет такая вибрация. Сейчас я вам покажу. Вверху иголок нет. Вот, смотрите. Дерево полностью сухое. Валить, ребят, будем в том направлении. Вот. Проще было бы сделать еще один клин с противоположной стороны первому, чуть выше. Тем самым дерево было бы проще повалить. Но я решил с помощью одного клина повалить дерево, чуть его расширяя. Топор оказался неподходящим для такого размера сосны. И в голову забредали всякие мысли по поводу того, что им можно только срезать перья у воробьев, а еще можно использовать как мухобойку. Силы покидали меня, а сосна все никак не хотела валиться. Как бы не хотелось бы ее свалить раньше времени, никак не получалось. Обсматривая то слева, то справа, все равно приходилось рубить. Топор соскакивал в разные стороны, и хотелось швырнуть его куда-нибудь подальше и пойти домой. Но начатое дело не давало покоя и заставляло довести начатое до конца. Обсматривая дерево то слева, то справа, хотелось, чтобы оно все стало меньше и меньше, но оно, казалось бы, никак не уменьшается и никак не хочет склониться и упасть. При валежке дерева необходимо быть предельно осторожным, так как дерево, падающее об какой-нибудь сук или какую-то выпуклость, может травмировать валящего дерева. Держать ухо нужно всегда востро и находиться на расстоянии. Сначала отбиваем сучки с дерева, а потом уже будем приступать к его распилке.
Сосны застыли в безмолвии, впитывая корнями растающий снег после сильных морозов. Пила и топор – лучшие друзья человека, заблудившегося в лесу. С помощью них можно изготовить шалаш, какую-то ловушку для выживания, куда попадет зверь, и тем самым не остаться голодным, набравшись сил, двинуться дальше в свой поход. Как видите, на этом дереве, которое повалили, нету ни одной иголки. То есть оно чисто сухое. Деревья словно сочувствовали своему собрату, который склонил свой сухой ствол и станет материалом для изготовления нади для человека, а часть его превратится в труху и станет питанием для леса. Видите, вот это вот, ребят, бревно не до конца допилил, ногой ударил, получилось, вырубило такую щепу. Это нам облегчит потом обработку вот этих вот бревен для нашей нади. Буроватый цвет на свежем пне только что срубленного сухого соснового дерева говорит о том, что не так давно здесь бурлила жизнь. Вот, ребят, получилось у нас 3 бревна. Вот. Сначала ложим самое маленькое, потом побольше, и сверху уже будем ложить самое большое бревно. Я вырубил 2 жардины, и на них будем слаживать нашу надью, собирать, скажем так. Наши бревна, ребят, необходимо будет вот с этой и с этой внутренней стороны вот, обработать. И обрабатывать будем мы топором, ребят, отбивая, то есть проходя и выковыривая щепу. Вот таким вот образом. Вот, обрабатывать. И так до самого конца. Ну вот, ребят, сделали пазики, вырубили с одной стороны и с другой стороны, в маленьком и в среднем бревне. В двух бревнах это делается выруб, для того, чтобы
Здесь, как говорится, был воздушный воздух, лучше подходил, и образовывались угли. Но в основном это для углей, потому что чтобы здесь вот образовывались угли. Благодаря вот этим срубам здесь будут угли, они будут наши бревна дальше потихоньку огнем проедать и поддерживать длительное время наш огонь с трех бревен. Наш костер с 3 бревен. Вот. Ну вот этот паз, что я говорил, когда не до конца, получается, пилил, видите, часть работы можно было сэкономить, вот какой кусок. Оно просто щепу выломало. Но я уже начал с другой стороны, уже топором забыл про нее и, как говорится, начал уже с другой стороны просто обрабатывать. А вообще можно сэкономить, да, то есть труд свой, как говорится. Уже вот кусок какой было проделано, сюда только налажу и распалю. Для распалки нашей найди, ребят, очень хорошо подойдут вот эти вот тонкая кора от березки. Вот. То есть, когда там получается кольца увеличиваются у березки, она лишние вот эти вот свои лохмотья, как говорится, она это сбрасывает. То есть это дереву не надо, поэтому ничего страшного. Видите, под вот этой частью вот уже образуется новая кора красивая, вот новая. Вот. Поэтому вот эта часть нам просто очень хорошо послужит для распалки. Она хорошо горит. Вот. Мы ее будем использовать для разведения огня. А вот эта, ребят, ветка, она мертвая. Это мертвая ветка березы. И вот ветки очень хорошо ломаются. Вот. Видите, даже сами отпадают. Мы просто дереву поможем. Тем самым, как говорится, дереву будет легче восстановиться, и нам будет проще развести наш огонь, наш костер, нашу надью. Вот это даст хорошие угли, и надья будет хорошо гореть. Также, ребят, хорошо дает огонь, жар дает, вот такие шишки дают. Вот сейчас мы тоже тут подсобираем и добросим. Наложим, ребят, сейчас шишек. И положим, ребят, бересту. Берем палку, делаем несколько вот таких вот надрезиков. Вот, и получается вот такая юбка сухих веточек. Это вот березовая сухая веточка. Вот, и вот загораясь, получаются маленькие уголечки, которые дадут нам в результате потом огонь. Тяжело было развести огонь в талом лесу из материалов мокрых, которые дала природа.
Напишите, пожалуйста, в комментариях, кто знает, из чего в мокром лесу с помощью огнева можно развести огонь. Мне казалось, что вороны посмеиваются надо мной, будто знали, почему у меня не получается разжечь огневом огонь. В результате огнева вообще выпало. Я на месте его отремонтировал. Получилась у нас такая надья из 3 бревен. Здесь есть хороший поток воздуха для того, чтобы жар был максимальный. То есть надья из 3 бревен, она чем хороша? Если вы поставили какой-то шалаш, например, или какое-то укрытие, переночевать на ночлег, то она дает большой поток горячего воздуха. Если здесь вставить 2 жардины и сделать пленку, вот эту космическую, которая поставить пленку, да, отражатель, она будет отражать огонь именно в ваш лагерь. И тем самым вы не замерзнете ночью. И вам и вашим друзьям будет комфортно в этом лагере. Вот как-то так. Как-то так. Будет просто комфортно лежать. Здесь будет лагерь, и вы будете, как говорится, в тепле, в добре, и все будет. Время горения этой надьи из 3 бревен, ну, примерно составляет, в зависимости от диаметра бревна, если где-то вот 25-30, может 35 диаметр бревна, около 6-5 часов плюс-минус. Вот. И плюс, то есть на ночь, в принципе, должно хватить до утра. Утром как раз ранненько проснетесь, то ли на рыбалочку, то ли на охоту, то ли просто по грибы пойти, то ли просто отдохнуть с друзьями. И будет тепло. Я вот здесь сижу, на вот этом вот расстоянии, не знаю, где-то метра 1,5-2, то слышно жар, который идет, в принципе, тепло идет конкретное. А если там еще будет сзади отражатель стоять, здесь лагерь ваш, то будет, как говорится, вот так вот по теплу. Плюс, чем хороша еще надья из 3 бревен. Есть надья из 2 бревен, а есть надья из 3 бревен. Из 2 бревен она не такая эффективная, она быстрее перегорит. Вот. А надья из 3 бревен, она хороша еще тем, что на ней можно готовить еду. Готовить еду, то есть берете, как говорится,
здесь вот можно готовить, кушать. Можно готовить еду. Она эффективна при низких температурах от -8 и ниже, а также не боится снежных Сейчас обвалов. наберем снега. Получится у нас вода. И приготовим в ней наше блюдо. После того, как мы наполнили котелок снегом, ставим его на надью. На надье очень удобно ставить котелок, сковородку устанавливать, готовить на ней еду. Снег начинает расставать потихонечку. Кружка теплого чая не помешает для восстановления сил и энергии. Наполнил его снегом, ждем, когда она растает, и закинем туда чай с лимончиком. Вороны не перестают каркать, разговаривая на своем каком-то там каркающем языке, беседуя с собой о наступающем вечере. Талая вода придает очарование нашему лесному лагерю и предвкушение поедания еды. Кусочек лимончика приукрасит аромат нашего чая. Закипает наша водичка, и пришло время бросить наше фирменное блюдо. Наше фирменное блюдо называется кускус с овощами по-мароккански. Готовится 5-10 минут в кипящей воде. Данный продукт рекомендуют YouTube, Facebook, Instagram. Данное блюдо, ребят, вы сможете приобрести в АТБ. Я там ее покупал лично. Сразу, ребятки, и чаечек сейчас у нас потихонечку закипает. Здесь еще можно поставить сковородку и обжаривать, например, сальцо, мяско. Вот, и добавлять наш гарнир, как говорится. Супчик готовить. В принципе, станет 2 котелка, сковородка, чай. В принципе, без проблем. На одной надье вы сможете приготовить сразу все. Первое, второе, третье. Все, что хотите. Ребят, я забыл ложку. Вон, кусочек коры сделал такую ложку. Ей, в принципе, буду мешать, ей буду и есть. Наше марокканское блюдо. Кстати, овощей там порядочно так.
Вот такое вот, ребятки, получилось блюдо. Видите, сколько овощей в нем сушеных. Бомба, ребят. Угощайтесь. Вот такой, ребятки, чаечек с такой вот стевией, шоколадочкой. Сейчас мы это все Ребят, заходите на канал, буду очень рад всем. Если понравилось видео, ребят, ставьте лайки, дизлайки. Вот. А вам я скажу только одно. С вами был Димас. И все будет класс.